Всем привет! Мы уже закончили 3 этапа подготовки мастерской из гаража. Мы утеплили ворота, мы сделали панель для инструментов, изготовили верстак для работы, провели свет и электричество. Сегодня мы хотим рассказать вам о инструменте, который мы приобрели, а также как мы хотим расширить нашу мастерскую. Сразу скажем, что это не реклама, и мы не призываем покупать инструмент от этих брендов. Сегодня мы с вами вместе распакуем инструмент, покажем, что идет в комплекте, пробежимся коротко о характеристиках, дальнейшее его использование и как с ним вообще проходит наша работа мы будем рассказывать в наших роликах, когда уже полноценно поработаем с данным инструментом. Ну что ж, погнали распаковывать. Мы начнем с инструмента, который мы приобрели самым первым для начала всех работ, которые мы здесь делали. Первое у нас идет это болгарка. Диаметр диска 125 мм и мощность 860 Вт. Обычная болгарка, ничего сверхъестественного в ней нет. Работать в принципе с ней удобно. Нас все устроило. В комплекте с ней шел, естественно, ключ и в принципе больше ничего. Вот, это что касается болгарки. Далее. Также мы приобрели лобзик фирмы Risanta, 850 Вт мощность, 10 мм глубина реза по металлу и 100 мм реза по дереву. Ручная циркулярка. У нее мощность 1200 Вт. Выглядит она вот таким образом. Диск шел в комплекте сразу. Шнур, ну, в принципе, у нее все. Еще с ней шел торцевой упор. Вот, единственное, что, в принципе, на всех этих инструментах не нравится, это провода. Они замерзают и деревянными становятся. Не очень хорошо, но пользоваться можно. Итак, следующий инструмент это ручной фрезер. 1400 Вт. Здесь мы сейчас с вами вместе посмотрим, что идет в комплекте. Сразу нас первым встречает ключ, направляющий, цанги, сам фрезер, упор, здесь макулатурка. И идет еще вот такая вот штука. Честно говоря, пока не знаю, для чего она нужна, но в ближайшее время мы обязательно разберемся. Итак, как я сказал, 1400 Вт данного фрезера, ни одной фрезы в комплекте с ним не идет, что очень, конечно, печально. Хотя бы одну, ну, можно было положить, чтобы попробовать, как он работает, с чем это едят, как говорится. Вот такой идет торцевой упор. В принципе, никаких люфтов нету, настройки, зажимы, все в принципе сделано хорошо. Что касается фрезера. Вот так выглядит фрезер. Здесь идет зажим. Сейчас мы его попробуем. Как он тут... вот, все. Вот он опускается вниз. Здесь имеется выход для пылесоса. Здесь настройка по высоте идет. Вот у него, кстати, шнур довольно интересный. Если говорить именно о фрезере. Сейчас мы это все распакуем. Вот здесь более мощный шнур идет. Давайте включим, посмотрим, как он шумит, как говорится. Вот у него есть плавный пуск. Шумит достаточно
хорошо, как, в принципе, любой инструмент, да. Вот, мы еще им работать вообще не пробовали, потому что, в принципе, фрез в комплекте не было, мы еще приобрести их не успели. Следующий инструмент — это фен. Здесь, наверное, все просто. Фен 2000 на 2000 ватт. Встречает нас макулатурка. Здесь идут насадки на сам фен, различные для обдува в разных направлениях. И вот такая штука. Честно говоря, тоже пока не пойму для чего. Видимо, где-то что-то поджимать может, когда делаешь какие-то работы. Сам фен у нас выглядит таким образом. Классический фен. Давайте тоже его включим. Вот, довольно быстро он, в принципе, набирает температуру. Уже рука не терпит. В принципе, шумит не сильно. Очень интересная вещь. Насадки одеваются. Довольно просто. Вот. Ну, будем использовать его в дальнейшем в работе. Как он покажет себя дальше, мы будем рассказывать, как мы говорили раньше, в следующих видео. Так, дальше. У нас идет электрический рубанок. Здесь также у нас идет макулатурка. Здесь есть торцевой упор. Здесь есть еще также крепление и ключик в комплекте идет. И сам рубанок. Сам рубанок. Рубанок у нас на 710 ватт. Здесь идут ножи. Но они идут на болтиках закреплены. Я так полагаю, либо можно менять, ну, либо подточить, снять их. Вот, сейчас покажу, как он работает. Шнур, кстати, такой же, как и на болгарке и ручной циркулярке, тоже который вот дубовый. Ну, вот таким образом работает. В работе мы его еще тоже не использовали, но думаю, что однозначно он нам поможет в наших проектах. Главное, чтобы служил верой и правдой, как говорится. Если смотреть, здесь есть кнопка с фиксацией. Здесь еще есть настройка, но настройкой пока тоже не знаю, как пользоваться. Видимо, как-то барабан поджимается больше-меньше на снятие определенного количества поверхности, то есть снятие поверхности доски. Будем использовать, смотреть, пробовать. Далее, следующий инструмент — это шлифмашинка. Шлифмашинка 1200 ватт. Ей мы уже работали. При изготовлении верстака мы шлифовали торцы. Здесь идет мешочек для сбора пыли. Запасной наждак. Почему запасной? Потому что на самой машинке также был установлен сразу еще один наждак. Здесь есть также инструкция к эксплуатации. Вот, что здесь есть? Также выход для пылесоса. Здесь идет таким образом, меняется сама наждачка зажимом. Вот, шнур такой же дубовый. Вот, давайте включим. Здесь также кнопка фиксируется, то есть можно нажать зафиксировать и спокойно шлифовать, не делая упор на кнопку. Очень удобно. Но
отмечу про него, тяжелый. Он реально тяжелый для, если долго держать в руках, ну, напряжно. Следующий инструмент — это шуруповерт. Шуруповерт фирмы Zubr на 18 вольт. Сейчас мы посмотрим, что у нас здесь в комплекте. Мы уже им тоже пользовались при сборке стола. Здесь также нас встречает инструкция по эксплуатации. Идет запасной аккумулятор. На аккумуляторе есть индикаторы заряда. Вот. Идет, естественно, зарядка. И сам шуруповерт. В комплекте с шуруповертом шла бита. Она здесь крепится на магнитике. Но магнит не сильно мощный. Один раз у нас она упала. Просто, ну, есть вероятность, можно потерять. Вот. Шуруповерт, в принципе, удобный. Аккумулятор снимается также хорошо. Есть крепление на пояс. Вот. Ну и, в принципе, две скорости у него. Работает достаточно хорошо. Нам понравилось. Мы вот крутили уголки, прикручивали уголками в столешницу. Вполне себе устроил. Мы вот поработали. Аккумулятор почти еще целый. Поэтому, думаю, хватит нам надолго. Ну, то есть одного аккумулятора будет хватать надолго. Ну, естественно, проэксплуатируем и тоже расскажем в дальнейшем. Следующий инструмент — это гравер. Здесь достаточно большая комплектация. Идет вот в таком пластмассовом кейсе. Что здесь есть? Во всех насадках еще не разобрались. Есть и для шлифования, и наждачки, и каменные диски. Сверла есть, алмазные диски, отрезные диски достаточно много, их тут 3 баночки целых. Плюс идет паста для... Нет, обманул. 2 отрезных диска, 2 баночки с отрезными дисками. По-моему, так, да, вот они, такие отрезные диски. Здесь идет паста для шлифования. Так, а в этой баночке у нас идут, это наждачки. Маленькие наждачки тоже для шлифования. Вот сам гравер. Сейчас вытащим его, посмотрим. Вот так выглядит гравер. Здесь регулировка есть мощности. Включение-выключение кнопка. Также имеется вал. Гибкий вал для работы. Вот такой вот. Как это вообще все собирается? Давайте посмотрим. Вешаем его на струбцину, подключаем к розетке и вот таким образом он работает. Давайте поставим какую-нибудь насадку, не знаю, любую, вот такую вот поставим. Попробуем просто на деревяшке чуть-чуть что-нибудь порезать. Вот, ну, в принципе, таким образом, это, скорее всего, насадка, возможно, не по дереву. Я просто взял попробовать, показать, как он работает. Вот, в принципе, тут достаточно, как я сказал, большая комплектация. Есть очень много разных насадок, которые пригодятся абсолютно, то есть можно использовать для разных видов работ. Вот, это что касается гравера. Вот такой кейс удобный. Да, здесь, кстати, еще идет
небольшой отсек, где лежит инструкция по эксплуатации. Последний инструмент, который мы приобрели, самая большая коробочка, это наждак. Здесь тоже довольно интересная комплектация. Идет защитные стекла, пластик защитный. Это инструкция. Здесь идут крепления для защитного пластика и для упоров к наждачным этим дискам. Дальше. Сейчас попробуем его достать. Вот так выглядит данный агрегат. У него есть лампочка, светильник, чтобы подсвечивать рабочую зону. И сейчас мы его также включим, посмотрим, как все это работает. Здесь, в принципе, в комплектации больше ничего нет. Кнопка включения-выключения, 2 диска идет. Ну и, соответственно, как я сказал, здесь собирается полностью крепление. Мы сейчас это все крепление соберем и с этим вместе уже покажем запуск. Итак, ну вот выглядит в сборе уже вот таким образом. Давайте запустим. Подсветка, как мы видим, работает, довольно удобно. Но, как мы слышим, хорошая вибрация идет по столу. Нужно будет, естественно, его установить куда-то стационарно. Будет стоять, я думаю, таких проблем не будет. В целом, мне нравится станочек. Ну, тоже еще на нем не работали. Посмотрим, как да что. В принципе, классический наждак, тут ничего сверхъестественного. Вот, ну как-то так. Вот рассказали вам о инструменте. Довольно коротко, возможно, получилось. Если захотите узнать побольше, пишите в комментариях, какой инструмент больше всего заинтересовал. Наверное, заметили, что больше всего инструмента фирмы Crown покупали. Почему именно эту фирму? Ну, хорошие отзывы, они в интернете в плане цены и качества. Вот, поэтому для первого инструмента, для начала решили основное взять именно этой фирмы. Ну, как обещали, расскажем, как мы планируем расширять нашу мастерскую. Спросите, почему я показываю вам эту стену? Сейчас вы все поймете. Нам необходимо выйти на улицу. А вот и дополнительное помещение для нашей мастерской. Мы приобрели соседний гараж. И стены я вам показывал. Почему? Потому что здесь мы сделаем сквозной проем. И это будет 2 совмещенных гаража. Здесь пока мы сделали склад, убрали с того гаража все, что нам мешает. Летом мы будем делать здесь ремонт, пробивать стену и, соответственно, объединять 2 гаража вместе. Вот такой гараж, такой же в принципе, как и у нас. Ничего здесь
необычного. Есть яма. Единственное, что здесь погреб идет отдельно. А в том гараже погреб идет сразу вход через яму. Вот, как-то так. Летом у нас будет уже площадь больше и работать будет интереснее. Будем размещать здесь какие-то станки, делать дополнительные верстаки для работы. В общем, вот такие дела, ребята. Этот видеоролик, как нам кажется, будет полезен новичкам, таким же как мы, кто стоит перед выбором инструмента для своей мастерской. Что касается расширения нашей мастерской, этим мы будем заниматься ближе к лету. Сделаем ремонт и проход в стене. В следующем ролике мы будем делать свой первый мини-проект, работать будем по дереву, и мы очень надеемся, что это многим понравится. Спасибо всем, кто досмотрел этот видеоролик до конца. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем пока! Пока!